такая? Я уже теплую курточку одела, и дождь идет. Эй, ты вообще меня слушаешь? Просто трачу время. Эх, впервые в жизни я с мелодией согласна. Что ж поделать-то, а? Ух, что за жизнь такая? Дождь льет и льет, а? А я не понимаю их. Дождик принесет нам урожай. Это кто тут вякнул то, что дождик это хорошо, а? Ура, дождик, обожаю дождик, ура! Постой! А что такое дождик? Напишите в комментах. Всем пока.